Всем привет! В ремонте очередной автомобиль. Это Mercedes V124. Приехал на замену порогов, полов, колесных арок задних. Вот такие вот полы. Пороги. Вот так вот все красиво выглядит. Колесные арки. Это левая сторона. Это правая сторона. Крыло, естественно, под замену. Так выглядит порог. И колесная арка. Значит, все элементы, которые будем менять, будем изготавливать сами. Вот такой вот будет выполнен ремонт. Вот так вот выглядят полы в процессе разборки. Уже лопнул центральный тоннель до самого верху. В данном случае это левая сторона автомобиля. Можно сказать, ничего вообще нет. Ну все, выгнило по полной. Моль побила жестко. Да, металлическая моль, она же коррозия, делает свои дела. Вот он, лопнул центральный тоннель до самого верха. Также еще очень неприятная ситуация проявилась. Это задняя балка. Вот она. Полностью. Не знаю, как человек сюда доехал. Оторвана. Полностью от кузова. То есть держится на задних лонжеронах. И, скорее всего, придется снимать полностью заднюю подвеску и варить эти места. Здравствуйте, студия Александр Соколов. Бюджетникам повысит зарплаты. С этого дня надбавку получат сотрудники. Здесь тоже красота неописуемая. Зависит от региона, но не ниже 4%. Кроме того, более чем на 3,5% повысит оклады военным и силовикам. Остальным категориям бюджетников зарплаты проиндексируют в январе. Накануне в Госдуму внесли законопроект о... В общем, как всегда, глаза боятся, руки делают. Будем это все восстанавливать. Произведен демонтаж пола из всех выгнивших частей кузова с левой стороны.
Теперь будет производиться наращивание внутреннего порога. Передней до задней части. После чего будет вырезаться пол, подгоняться и привариваться на свое место. После этого будет загибаться порог. Вот он демонтирован под кантик. И гнуться и привариваться на свое место. Левая сторона закончена. Заменен порог. Поддомплатнички. Колесная арка. Полы. Внутренний порог. Пол заменен от передней части до задней. Вырезалась жесткость, после чего приваривалась назад. Была также изготовлена жесткость задняя, крепление сидений. Сделаны крепежи сидений. Так выглядит задняя часть пола. И часть под сиденьем. Этот кусочек еще не варился, так как там будет еще вырезаться крепеж задней балки. Вот так это все выглядит снизу. На Мерседесах порог крепится, вернее приваривается без канта, канта на них нет, поэтому сделали как должно быть. Там взял ржавчиной вследствие того, что подгорала мастика, и окисление металла произошло. Здесь кусочек вырезан, но временно не заварен, потому как еще будет делаться крепеж задней балки. Вот так вот она шевелится. Будет сниматься балка, и это все наращиваться. Теперь принимаемся за ремонт правой стороны автомобиля. Также все критично выглядит. Будем производить замену. Произведен демонтаж выгнивших частей с правой стороны. Вырезан пол от передней до задней части, внутренний порог.
что будет производиться, значит, наращивание внутреннего порога. После этого будет вырезаться пол, подгоняться. Это все привариваться на место. То есть пол будет привариваться до внутреннего порога. После этого будут вариться поперечные жесткости пола, а ниже крепления сидений. И изготавливаться и вариваться порог. Выполнен ремонт правой стороны автомобиля. Заменен был порог. Внутренний порог. Пол от задней до передней части автомобиля. Также поперечная жесткость, она же усилитель пола и крепление сидений 1/2. И это вид снизу. Как выглядит замененный порог. Опять уже повторяюсь, ржавчинка покрылась вследствие горела мастика. Прошло окисление металла, это все зачистится. Ржавчина не будет. То слева, правая сторона автомобиля уже сделана. На сегодняшний день что остается? Остаются задние крепежи. Вон видно, оторван лонжерон, крайне крепление заднего подвески. Вот все расходится. Сзади, если держится, то впереди нет. То есть, что мы теперь делаем? Снимаем заднюю подвеску полностью, после чего устраняем эти недочеты. Да, еще осталось колесная арка правая ремонтировать. Правая уже сделана, осталось, вернее, левая сделана, осталось еще ремонт правой. Так выглядит ремонт колесной арки правой стороны. Так выглядит оторванный лонжерон, выгнивший оторванный лонжерон. Это правая сторона. Вот так он разошелся. Вот ушел от своего места назначения. Будем лечить данный узел. Такая же ситуация по левой стороне. Закончен ремонт автомобиля. Поварены были лонжерончики крепления задней балки подвески. Также поварены все выгнившие части элементы колесных арок. В данном случае это левая сторона автомобиля. Это правая сторона автомобиля. Сделаны отверстия для того, чтобы промовилить внутри пороги. Это уголок колесной арки.
Так выглядит снизу ремонт всех гнилых частей кузова автомобиля. Это все было посыпано, оторвано крепление задней балки. Все аналогично с левой и с правой стороны. Все нарощено, усилено, обварено. Вот так вот было промовилено, обработано. Днище автомобиля. Кому понравилось данное видео, ставьте лайки. Кому интересно, подписывайтесь на мой канал. Всем спасибо за просмотр. До новых встреч.